7 скрытых признаков ужасного человека. Будьте внимательны к таким людям, лучше держаться от них подальше. Когда всегда старается выставить других в плохом свете, даже ненавязчиво. Никогда не радуется за вас искренне, даже если делает вид. Обещания для него ничего не значат, легко забывает о своих словах. Обожает манипулировать, чтобы получить свое, но делает это тонко. Постоянно оправдывается, даже когда явно виноват. Критика других – его любимое занятие, особенно за спиной. В трудной ситуации он всегда исчезает, оставляя вас одних. Такие люди могут быть рядом, даже если вы их не замечаете.